собаке Жуле уже несколько лет, и она живет в приюте. Ласковая и преданная собака легко идет на контакт с людьми. У нее добрые глаза и спокойный нрав. Жуля ищет новую семью. Такая собака станет надежным другом вам и вашему малышу. Центру помощи животным всегда нужна поддержка. Сейчас на ваших экранах вы видите все координаты приюта и счета, на которые вы можете перечислить средства. Не оставайтесь безразличны, кроме нас им никто не поможет.